Памятная дата России. 29 июня. В этот день, в 1941 году, была издана директива о партизанском сопротивлении на оккупированной территории. Создавать для врага и его пособников невыносимые условия, преследовать их на каждом шагу и уничтожать. В тылу врага действовало 6200 партизанских отрядов общей численностью в 1 миллион человек. 29 июня 2016 года в Измайловском парке состоялась традиционная встреча ветеранов-партизан и подпольщиков, посвященная 75-й годовщине начала формирования партизанского движения в годы Великой Отечественной войны. Измайловский парк для встречи ветеранов, партизан и подпольщиков выбран не случайно. В годы Великой Отечественной войны на его территории формировались отряды добровольцев, работала школа подготовки разведывательных и диверсионных групп. Именно в память об этом в парке создана площадь Мужества, а станция метро Измайловский парк в 2005 году получила название Партизанская. С 9 утра у главного входа в парк ветеранов встречали духовой оркестр, творческие коллективы. В начале 11-го началось торжественное шествие к площади Мужества со знаменем Победы в сопровождении почетного караула и духового оркестра. Митинг открыл председатель Московского комитета ветеранов войны Сухай Иван Андреевич. Участники встречи возложили цветы к вечному огню и мемориальной доске. Затем у эстрады «Солнечная» состоялась церемония зажжения партизанского костра. Подходите к костру. Георгий Иванович Пашков. К зажжению партизанского костра приступить. Такой счет прислали. А кто это тут оставился? Близко не надо, тут сейчас начнутся языки пламени. Нет, ничего не будет, иди смотри. Где факельщик? Да. Пошире круг, чтобы все было видно. Пошире. Мы тебя смотри, он идет. Ура! Ну давайте поддерживайте. Ура! Что-то шпиль какой-то. Залили туда. Видимо, да, там технический ходит. Тут все так, как надо. Ура, горит, ура! Ну, конечно, все, перевыходишь. Надо было понять. Оль, вот Нина Михайловна, знаешь, это щепочки. У меня есть уже. Ну и есть.